Привет! Вот говорят, что кушать нечего. Вот я труханул яблоньку. Вот она. Вот. Через день я еще приду трухану. Тут еще раза на 3-4 трухануть ее хорошо. Просто не хочется сильно это. И вот собрал. Как вы думаете, сколько здесь? Напишите. Кстати, я сейчас приду домой, действительно взвешу эти яблоки. И мне интересно, кто из вас определит. Видите, какой пакет. Определить, сколько здесь. Я даже на глаз, честно, я вообще с этим не разбираюсь. Но я хочу сказать, что, видите, есть, что есть на самом деле. Просто люди как бы ждут вот именно деньги. А надо ждать другого. Все, и заниматься собой, настроением, все будет.